Всем привет! Сегодня решил заснять полезное, надеюсь, видео для многих владельцев таких автомобилей, как Nissan Vanette, Mazda Bongo и Delica Van по поводу бренчащих колодок. Вот они у меня загремели на грунтовке. Сейчас вам расскажу, как от этого избавиться. Купил комплект ремонтный. Ну, в общем, сейчас все покажу в подробностях. Для начала нужно снять суппорт, открутить его. Откручиваем верхний болт, направляйку. Так. Вниз. С этой стороны вниз. Оп. И заодно можно поменять смазку. С той стороны я уже сделал такую процедуру. Поэтому сейчас совсем не сложно будет все это проделать. Так, нижний. Так выкручивается. В принципе, вот суппорт вообще снимается 5 секунд. Достаем колодки. Колодки еще более-менее живые походят. Собственно, сама проблема в чем? Вот такой вот стук на грунтовке. То есть и с этой стороны колодка бренчит, и с той. И некомфортно ехать. По грунтовкам вообще часто езжу. И это бряканье вообще напрягает. Очень даже напрягает. Да и по асфальту она уже забринчала. Собственно, проблема-то вот в этих пластинках. Называются зажимы колодок, неправильно. Они частично сломанные у меня. Не все целые, то есть кусков не хватает. И это причем я уже такие штуки вот эти вот покупал на разборке. Комплект. Тогда я еще не знал, что новые тоже можно купить отдельно, они продаются. Ну, как я говорил, с той стороны я уже поменял. От Паджеро 4 подходит 97-й, 98-й кузов. Вот он комплект. Вернее, его половина. То есть в комплекте идет 8 пластин. Здесь у меня осталось 4. 4 я поставил на ту сторону. Резинки, вот эти вот поднаправляющие, я менять не стал. У меня там они нормальные. Но паджеровские немного они длиннее, чем у Ванетта. И смазка в комплекте идет. Вот у меня, когда-то я покупал комплект, вот остались такие же втулки поднаправляющие ванеттовские. То есть вот это Паджеро, это Ванетт. Немножечко паджеровские длиннее. Вот. Ну, суппорта похожие у них. Для того, чтобы найти вот этот комплект. Вот этот не знаю номер. Ну, тоже пускай будет. Сейчас я здесь на экране вставлю каталожный номер вот этого комплекта. Стоит он 1100. Вот этот номер, также будет он в описании, на всякий случай для удобства. Так, для наглядности покажу. Все, вот, пожалуйста, сюда. О. Все, и назад колодку можно вставлять. Это для наглядности поставлю. Сейчас. Что вот она входит. Все окей. Все, вот. Стука нет. Больше она бренчать не будет. Все замечательно. Ну и до кучи сейчас хочу сделать профилактику. Надо будет сейчас смазать направляйки, почистить и достать поршень. Посмотреть, в каком он состоянии. Осмотреть. Так, шланг нужно будет снять предварительно. Лучше здесь грязь протереть сюда. Ключ на 12. Так, упру пока сюда его, чтобы было удобнее открутить. И также вниз. Откручиваем. И надо аккуратненько, чтобы не потерять эту медную шайбу. Если она износилась, вдруг подтекает, то нужно заменить. Все. Вот у меня сейчас упала медная шайба. Нужно быть внимательным, чтобы ее не потерять. То есть, пока обмотаю, чтобы не залить здесь все тормозухой. И изолентой замотаю. Так, теперь нужно вытащить поршень. Выдавить его. Руками не получится, нужно что-то, какую-то приспособу. Вот, допустим, болт. Вставляем с обратной стороны и выбиваем. Вот он. Вышел. Состояние отличное.
В принципе, видимо, его уже меняли, как и с той стороны. Я, собственно говоря, разобрал, думал купить новое, но смысла нет. Самые лучшие комплекты, вот эти вот, это фирмы Seiken, это Япония. Ну, либо, не знаю, сейчас что, G-Break, всякие вот эти вот идут попроще. Ну, конечно, Seiken самые лучшие. Узнавал, они стоят 1300, самые дешевые, вот такой поршенек на одну сторону. И также ремкомплект, вот эти все резинки. Плюс, кстати, с этой стороны еще надо посмотреть состояние резинок, пыльничков. Вроде бы целые, так. Ну вот ремкомплект фирмы Miyako, самые лучшие. И, конечно, Seiken тоже. Seiken ремкомплект стоит на обе стороны 1600, Miyako, по-моему, 1300. Ну и такие, как FBS, там по 500 рублей. И дешевле. Кстати, вот она выпала, шайбочка, которую я потерял. Ну ладно, новую поставлю все равно. Так. Вот такая информация. То есть ремкомплекты, все есть. Такие цены. 2023 год. Октябрь месяц. Вот. Вот так сейчас у нас. Так, где у меня тут галоша, бензин. Обезжирить. Вообще в идеале, конечно, очиститель карбюратора еще продается в таких баллончиках. У меня закончился. Им промывать хорошо. Внутри, чтобы все сияло, как у кота. Протираем, прочищаем. Хорошо, что резинки целые, их менять не надо. Как бы... Да, порядок. Обязательно не забываем проверять уровень тормозухи. Вот у меня уже меньше минималки. Понемногу уходит. Взял на долив. Вот такой вот DOT 4. Сейчас 250 рублей. Пол-литровая баночка стоит. Вот такие нынче цены. Почистил. Можно собирать. Значит, поршень нужно обязательно смазать. Иногда в ремкомплектах идут вот такие смазки. Это в комплект фирмы FBest. Такой себе. Ну ничего, в принципе. Более-менее. Красная смазка для поршня. Оранжевая для направляющих. Направляйки тоже надо будет помазать. Так, теперь для того, чтобы вставить поршень назад, без каких-либо последствий, чтобы не порвать пыльник, нужен компрессор и желательно напарник. Напарника сейчас позову, компрессор у меня есть. Папа у меня напарник. Сейчас он компрессор размотает и покажем, как можно сделать. Совсем не сложно, но понятно, что не у каждого есть компрессор. Тогда вручную как-то надо загонять. Но компрессором вообще очень легко. Так. Значит, делаем следующим образом. Вот сюда я забивал болт, чтобы вывести поршень с обратной стороны, куда вкручивается вот этот шланг тормозной. Сюда компрессор направляем. Включай его, пап. А сверху ставим поршень. Вот так вот. Сейчас начнет надуваться. Так. О, нормально. Маленько еще поддуй. Вот таким макаром. Все, папа, включай. То есть вот поршень направили, вставили и загнали. Никаких проблем вообще. Так, на колодке стоит еще металлическая пластинка. Вообще сюда смазку закладывают. Я не знаю какую, чего-то, наверное, может как и от направляющих. Может, которая на поршень идет. Короче, я не заморачиваюсь. Смазку сюда никогда не добавлял. И все нормально всегда. В общем-то. Так, теперь надо смазать направляющие. Направляющие обязательно должны быть чистыми.
Оранжевая смазка. Ну, либо можно купить другую. Это, конечно, такая себе смазочка. Я регулярно достаю пару раз в сезон. Достаю, делаю, смазываю. Поэтому можно и такую загнать. Так, подтягиваю. Вот сейчас суппорт входит свободно. Потому что там воздух в поршне. Нужно обязательно его заполнить тормозухой и прокачать. Для этого сейчас опять позову напарника. На этом все. Благодарю за просмотр. Надеюсь, это видео вам было полезным. Увидимся в следующих. Всем пока. Сегодня еще до кучи решили поменять масло перед зимой. Зимой мы особо машину не эксплуатируем, но все равно пускай будет свежая. И если машина стоит долго, там, допустим, вне зависимости от пробега, масло хотя бы раз в полгода нужно менять. Вот такая информация, если кто не знает. В общем, сейчас меняем. И вот смотрите, какое у нас черное масло. У нас такого никогда не было. Это Syntec Platinum 540. Коробку я выкинул уже давно. Вот 3000 километров назад мы его поменяли. То есть после 3000 оно вообще никакущее. У нас такого масла не было никогда. Вообще даже через 5000 мы обычно меняем. Но такого не было. И к тому же поджрало немного уровень. То есть был уровень на максималке. Сейчас ближе к минимуму. То есть даже не посередине, а ближе к минимуму. Вот где-то, наверное, с пол-литра сожрало. Вот такой вот хваленый Syntec масло. Ну, это так. Я никого не отговариваю. Никому ничего не навязываю. Хотите верьте, хотите нет. Коробки у нас, к сожалению, не сохранилось. Еще вот такое вот масло с Озона на Озоне заказывал. Hyundai X-Tir. Там другую машину залили. Ну, вроде ничего, но 1800 стоит. Syntec я брал 1700. Вот. И в итоге решили сейчас залить сюда, в Ванетта, какое положено. Также 540 Shell Helix. Такое масло мы всегда льем. Раньше лили в наши машины. Тут решили поэкспериментировать. Блин, чуть движок не угробили. Еще немного бы затянули. И все, я за уровнем не следил. Думаю, ну что там, 3000 назад поменял. Что там за ним следить? Вообще она у нас масло-то не жрет. Никогда не ела. Каждые 5000 от замены до замены. Шила такая банка. Сейчас 4-литровая канистра стоит 2700. Это самая дешевая. Это где-то примерно от 2700 до 3300. Вот такой вот ценник. 5.40. 5.30 чуть подороже. Здесь можно 5.40, 5.30 лить. Ладно. На пропитку столбов теперь только. Обалдеть. Она вот как кофе. И горелым воняет, слушай. Ну, да, мы, конечно, не в восторге. Хотя в отзывах я смотрел, там Syntec эти все хвалил мужичок, там лабораторные исследования все делал. Все в норме, все там отлично. За такую цену лучше. Но не опять надо. же, может быть, мы подделку купили. Я не знаю, хотя в проверенном магазине брали. В общем, не знаю, может быть лотерея. Может действительно чересчур хваленое масло. А Shell. Мы всегда лили Shell, проверенное. Это проверенное наше масло, мы его льем уже лет 10, даже больше. Да, Раньше никогда. оно недорогое было, сейчас ну, тоже выровнялось. Ну, Сейчас вот меньше. раньше такая канистра стоила 1700-1800. Ну, да, даже- вместе с даже- фильтром на 2000. Даже, да, даже 1600 можно было найти. Там 1650, по-моему, самая дешевая. Ну, всяко было. И никогда проблем не было. Даже какие-то движки, бывало, разбирали, и они вообще как новые были. То есть чистенькие у них. Там, присадки. видно. Масло-то у нас сливали, ну было так чуть-чуть слегка коричневатое. Но такое черное-то никогда не было. Ну, ладно, давай меняем фильтр. Новый, где там? Да, вот он. Фильтр виковский. Что-то стали, были синенькие всегда, сейчас Да, стали они давно уже серенькие. серебристые. 901 фильтр сюда идет. Виковский. Такой сейчас стоит от 400 до 500. Я за 450 рублей взял. Раньше стоили сколько они? 300-350. Да. Корейские 200-250 стоили. Ну, фильтр надо лучше менять каждые 5000, хотя некоторые там пытаются. Да мы Через на 10 этом менять. деле особо никогда не экономили, не так уж это дорого было, в принципе, 2000. Но сейчас тоже вот как бы трешку стоит Shell,
И 500 рублей, грубо говоря, да, фильтр. 3,5 уже замена теперь стоит. Опять же, это лучше, чем попасть на движок. Движок сейчас, наверное, я даже не знаю, наверное, уж под сотку. Да, даже такой простенький, то, наверное, сотку больше стоит. Ну, с заменой-то, да. Цены космос. Но опять же, тоже, что ты сэкономишь на масле, попадешь на ремонт. Не стоит оно того. Зиковское масло мы тоже когда-то лили. Тоже неплохое было. Сейчас не знаю, как оно по качеству. Канистр сегодня тоже видел. 5,40, 2,450. Ну, чуть дешевле. Ну, раньше вот в дизель мы постоянно Зика лили по 2 канистры, там по 6 литров было. Вообще не было проблем. Ездили мы сколько, по 5 лет. Эксплуатировали дизеля поджерики. Да, 4М40, 456 моторы вот эти вот. Тоже никогда проблем не было. Всегда на Зике ездили. Вот когда бензиновые машины стали появляться у нас, мы Shell стали лить. И тоже всегда вообще без проблем. То есть ни на одной машине у нас жора масла какого-то такого мы не замечали. Но была одна машина, там уже движок подизношенный был, да и то она как бы, ну, по максималке заливаешь, середина уровня к замене подъедала. А так вот, допустим, Ванет, да и вообще вот любую машину, какие вот брали, даже вот предыдущие хозяева, да, вот этот Ванет, тот у нас был еще другой Ванет посвежее. Предыдущие хозяева говорили, что масло она подъедает, но они по 8, по 10 тысяч ездят и меняют. Мы на каждой машине меняем через каждые 5 тысяч. И никакого жора масла вообще нету. То есть, по сути, в принципе, на каждые 5 тысяч можно лить любое масло. Мы вот так вот считали. Что какая разница, какое лить, все равно каждые 5 тысяч меняешь. Ну вот, с этим немного не угадали. На 3 тысячи едва ли хватило. Да даже и то там не 3, а 2 700 накатали. Вот я когда осенью менял, в начале осени. На Байкал несколько раз съездили тут, по грунтовкам, да так. 3 раза на Байкал, да, так, на покатушке. Да. Бездорожье и все. И масло съело. Нету. Ну ладно, все. Меняем фильтр. Меняем фильтр сейчас, да. И заливаем масло. Масло свежее зальем, ага.